столик не убран, причем минут 5-7. Нам приходится за грязный столик садиться. Но тем не менее это еще не все, да? Это еще не все. Да, еще нам должны молочные коктейль. А когда его принесут? Сегодня. Ты уверена? до закрытия обещали. Чтобы потратить 79 гривен 80 копеек, мы потратили более 20 минут в этом кафе. Ну, мне принесли коктейль. Визуально, конечно, он красивенький, да? без вопросов. На вкус сплошное молоко. Говорю, как есть такое впечатление, что мороженого то ли сэкономили, то что сбит слабенько. Но Леночке и Лизе нравится, похоже, то, что кушаете. Лиза вкусное мороженое? Тебе нравится. Лена, тебе нравится пирожное? Хорошо. Значит, это я таки примхлывый. Понятно. Ну, отсюда нас отлично видно. Вот из зала видно писюрово. Вот такой культурный туалет. Вот ним зашел и пошел прямо туда. Нормально, мы там все ходим босиком, и вот здесь место не было. Кто-то э, в носках, кто-то в кроссовках. Абсолютно не подходит.